Всем привет, это видео моего байк-чека. Ребят, начнем мы с передней части. Мое колесо, втулка премиум, обод премиум, спицы тоже премиум. Одна пега BSD, Hubguard G-Sport 4, вторая пега No Name. Покрышка BSD Donus Quick 2.4 желтого цвета. Вилка Rand на топкепе. Руль Mission 4-составной, подъем руля 9. Вынос Salt Plus, грипсы округ, барпад 5 PX, педали BSD Safari, шатуны Candy 48 шлицов, звезда Шабля 25 зубов, звезда с гардом, цеп у меня КМС 710, седло Федеров, переобшитое уже 100 раз. Заднее колесо у меня кассета, потому что мой трикостер уже сломался, и я скоро буду покупать новый. Мне дали покататься некоторое время на кассете, я катаюсь вот пока на кассете. Кассета у меня No Name, обод No Name, спица No Name, заднее колесо, короче, No Name. Задняя пега одна BSD, вторая No Name, покрышка BSD Donus Quick 2.4, рама Радио Астрон, ростовки 2075, перья 13, 13,2. Каретка у меня Сальт, рулевая у меня округ. Задний когорт No Name. Сейчас будет нарезка трюков. Всем спасибо за просмотр, это был мой байк-чек.